Перед началом данного видеоролика я бы хотел вам порекомендовать паблик моего очень хорошего товарища во ВКонтакте. Там он выкладывает бесплатные биты, которые вы можете скачать, либо, может быть, даже обратитесь к нему в личку. Вдруг он вам скинет какой-нибудь бит, которого нет в паблике. Итак, для того, чтобы туда зайти, нужно выбрать один из моих видеороликов. Например, вот этот. Дождемся, пока он загрузится. А теперь все, что вам нужно, это перейти в описание и найти там вот эту вот ссылочку. Кликаем на нее. Нас отправляет сразу же в Яндекс, в ВК. Вы можете зайти через приложение во ВКонтакте, если оно у вас есть, либо просто так прослушать треки моего товарища. Я думаю, он будет очень сильно рад. И да, это не реклама, он меня об этом не просил, а это сугубо мое мнение. Я думаю, вы его поддержите. А теперь поехали к ролику. Малиновый закат стекает по стене. В тех туманных лучах я насквозь и вокруг тебя рассмотрел. Только ты ничего не знала обо мне. Всем привет, дорогие друзья, зрители и подписчики моего канала. Сегодня у нас будет обзор абсолютно всех моих кастомов, которые существуют на данный момент. Да, у меня уже выходила такая первая, так сказать, часть кастомов, но она набрала мало просмотров, она была не самая лучшая, так сказать, там съемка была довольно плохая. Сейчас у меня есть нормальный самодельный штатив, и кастомов стало гораздо больше. 15 мини-фигурок. 15. Ну, то есть вы понимаете это число. 15 нормальных кастомов среднего уровня. Реально хорошие. Помимо мини-фигурок, у нас сегодня будет оружие, неудачные кастомы и транспорт. Ну, давайте начнем. У меня сегодня есть вот такая вот коробочка, где я все храню кастомные вещи. И давайте для начала. Есть у меня вот такой вот неудачный кастом мопеда. Ну, вы сами все видите. Все здесь клееное. Дальше. 2 торсика для Mortal Kombat, для как бы стилизации Mortal Kombat, то есть таких персонажей в игре не было. Вот такой женский торсик. Сделан классно, но я просто его нигде не использовал. И вот такой торсик, я даже говорить ничего не хочу, сделан просто отвратительно. Так, из неудачного. Последний, точнее предпоследний мой кастом не удался. Это просто отвратительнейшая фигурка девушки-охранника из FNAF 9. Рисовал я ее по официальному арту. И получилась она вот так, лицо отвратительное, торсик. Вообще ничего говорить не буду. Дальше, неудачный кастом был Мандалорец, то есть вот такой вот торсик. Даже говорить ничего не буду. И вместе с ним был... Мне даже стыдно это показывать. Вот такой вот шлем. Что это такое? У меня даже наждачки тогда нормальной не было. В общем, если вы хотите посмотреть на цельный тот кастом Мандалорца, то перейдите в плейлист кастомы, там все будет. Итак, что же еще у нас тут? Вот такая вот часть брони, шлем с половинчатым забралом. И антенка одна оторвалась. Вместе с этим шлемом шли два таких меча, две катаны, также покрашенные лаками. Потом из неудачного, ну как неудачного, неиспользуемого кастома был меч пирамидоголового. Просто покрашен и покрыт лаком, если я не ошибаюсь, а может и ошибаюсь. В общем, это как бы кровавый меч с такими вот царапинами. Потом из неудачного... Так, из неудачного вроде... нет, не все. Вместе с этим шлемом и теми мечами шли еще такие доспехи. Поехали дальше. Что у нас тут есть? Кстати, кусочек пластика нашел. Так, ладно. В общем, дальше у нас будет вот такой пакетик с аксессуарами. Это черный световой меч. Очень круто сделан. Мне очень нравится на нем рисунок. Меч из Doom. Не очень классный кастом. Прям совсем рукоятка не доработана. Ну и вот такой вот шлем гонщика либо астронавта с дыркой от пули или от чего-то еще с царапинами. И все там в крови. Также
было еще два неудачных кастома. Это торсик и кепка фиолетового человека. Ну, вы видите, как это сделано. И также вот такой вот покрашенный шлем. Тоже ужасно. Ну, и также у меня был вот такой кастом. Это колонка. Колонна маленькая лего. И половина косточки. В общем, вот. Такая баночка консервная. Дальше поехали по мотоциклам. Сначала два моих любимых таких вот корпуса. Это лакированные обычные китайские корпуса с фарами. Вот таких вот чопперов. Ну или не чопперов, как там это называется. В мотоциклах очень плохо разбираюсь. В общем, вот. Фиолетовый с блестками и малиновый с блестками. Так, извините, камеру задел. Так, сейчас все приберу. Дальше. Вот такой вот мотик. Мне не нравится этот кастом, но сделан более-менее аккуратно. Ну и самый лучший кастом — это вот такой вот мотоцикл. Он сделан идеально. Я не помню, было ли на него видео. Если нет, то я обязательно выпущу на него отдельный ролик. Так что ждите. Ну или не ждите. В общем, это мотоцикл такого лазурного цвета. С царапинами, с ржавчиной, с красными ржавыми дисками. С проржавевшей металлической частью. Ну и что в нем самое главное? У него полностью вырезано крепление руля. И оно самодельное. Поэтому руль чуть-чуть под другим углом. Но он выглядит гораздо круче, чем сток. Прям гораздо круче. И перейдем уже к второй серии кастомов. Кастомы по сталкеру. У меня было именно 3 кастома артефакта. Я вроде как показывал их в предыдущем обзоре. Но опять же говорю, тот обзор был не очень, поэтому я надеюсь, что этот наберет больше просмотров. Первый кастом. Лунный свет. Очень красивый. Мне прям он очень сильно нравится. Он был в мультике. Второй кастом. Еще один лунный свет, но уже не такой красивый, но у него более правильный темно-синий. Ну и, конечно же, капля. Он встречался в мультике краем на заднем фоне. Сделан не очень аккуратно, но все же. Вот таких 3 кастома. И сейчас мы перейдем к самому главному, к мини-фигуркам. Итак, первый кейс. Начнем с него. Вот такая вот витринка. Делал по гайду Шира. Очень классно получилось. Давайте я сделаю лучший фокус. Ну, короче, вот. Надеюсь, так видно. Это персонажи по Mortal Kombat. Я не буду показывать каждую фигурку в отдельности. Это вы можете найти в моем плейлисте кастомы, где я делаю обзор на вот эти фигурки. Только на них как бы. Вот такой вот набор из 5 персонажей. Я уже плохо помню, как кого зовут. Но получились они очень достойно и очень круто. 4 женских персонажа и 1 мужской. По-моему, прям шикарно. Второй кейс. В этом кейсе присутствуют мои кастомы. Вроде как на вот этот выходил отдельный ролик. На него выходил. Вот на него. На него точно. А вот на этих 2 персонажей я не помню. То ли были ролики, то ли не были. В общем. Это персонажи из фильмов, игр и как бы реальной жизни. Один тут персонаж. Итак. Первая минифигурка. Это... дамочка была сделана в стиле одеяния одной из героинь фильма «Запрещенный прием». Вот, выговорил. В общем, во что она одета? В темно-синий топ с белой полосой. Вот так это выглядит. Прокрашено со всех сторон. Также темно-синюю мини-юбку с белой полосой. В черные чулки. То есть мы можем увидеть, что ноги все-таки покрашены. И вот такой вот вакидзаси у нее. Кто не знает, вакидзаси это катана, просто короче гораздо и одноручная. Дальше медсестра из одной всем известной страшной игры. Очень страшной. В общем, как она сделана? Взят кусок картона, пропитан суперклеем, приклеен на лицо, покрашен в бежевый, ну, в телесный цвет, как и все лицо, и покрыт разведенной красной краской. Такой вот кровавый кожаный мясной нарыв. Очень противно это описывать, но в общем так и есть. Пожелтевшая грязная одежда, юбка и чешки.
И даже не надо меня упрекать, что разрез юбки в таком месте, просто все равно на кастомы никто сзади не будет смотреть. Надеюсь. В общем, дальше Робокоп 2014 года. У него рука завалилась назад. Так, почему я выбрал именно не его? Почему не оригинального? Потому что его проще всего сделать, серьезно. Берете шлем мотоциклиста или гонщика, отрезаете у него часть, которая защищает подбородок, берете стекло, приклеиваете, красите все в черный цвет и рисуете красную полоску. И покрываете все это лаком. Выглядит идеально. На торсике принты не очень классно нарисованы. Ну и такие вот сапожки прорисованы. Дальше Чумной Доктор, на него выходил отдельный ролик, так что переходите туда, если хотите на него посмотреть. Вот такой вот у нас персонажик. В пальто маска от китайского Лего Чима, укороченная сзади, покрашенная в черный цвет. Ну и черный Куклукс-клановец. Такого не существовало и, надеюсь, не будет существовать. В общем, кто не смотрел про него ролик, опять же, переходите в плейлист кастомы, там все будет. Ну и что же, последний кейс. Здесь вы увидите кастомы, 2 моих кастома по сталкеру и 3, так сказать, не очень кастомов. Итак, первое, это у нас, я не буду говорить, как его зовут, я не выговариваю букву R, не надо, не заставляйте. В общем, в обзоре он существует, обзор на него был, переходите в плейлист. Сделан классно, очень. Дальше Излом, на него также недавно, совершенно пару дней назад вышел обзор отдельный, также посмотрите. Это 2 мутанта из зоны Чернобыля. Дальше Джилл, кастом сделан ужасно, цвет кожи отвратительный, лицо просто очень отвратительное. Ну, зато юбка и платье нормальное. Слендермен. Комментировать ничего не буду, рубашка нарисована ужасно. И вот такая вот, наверное, тень. Я не знаю, как это кастом назвать. Извините за блики, никак их убрать не могу. В общем, это обычная черная фигурка, у которой шилом раскаленным сделаны отверстия, рваные раны и лицо таким же образом нарисовано. Порезы 360. Вот так. Ну, на этом я закончу. Здесь я показал все свои кастомы, которые присутствуют. Были пару неудачных, я их выкинул, либо разобрал. В общем, если вы хотите больше кастомов, то поддержите меня комментарием. Ну и лайки, в принципе, тоже можно считать. Ну, я на этом закончу. Всем удачи. Пока-пока.